Внимание, дисклеймер. Все трюки с огнем выполнены профессионалами. Не повторяйте этого. Мы предупредили. Короче говоря, жгли костер. Все началось с того, что ко мне приехал брат. Мы поздоровались, он сказал, что был очень голоден, и мы пошли кушать. Но еды у нас, как обычно, не было. Это же мы. А есть ящериц был не вариант. Поэтому приготовить мясо было отличное решение. Логично, что надо было добыть это мясо. Я вооружился. Брат вооружился. И тут мы поняли, что взяли что-то не то. И тут я вооружился, брат вооружился. Мы нашли цель. Она беззаботно гуляла по дорожкам. Мы побежали за целью. Но цели это не понравилось, и она решила сбежать. Но поскольку мы настолько медленные создания, что даже не смогли догнать черепаху, мы решили приготовить сосиски. Я рассказал брату, что мы можем приготовить сосиски. Ему это как-то не особо понравилось. Брат начал бомбить, почему я им не сказал про сосиски? Но я сказал, что забыл ему сказать об этом. Это же я. Мы пошли за сосисками. Я открыл дверь, вошел в коридор, шел к кухне, я вошел в кухню. Я открыл холодильник, увидел сосиски, достал сосиски. Мы пошли их есть, но прежде чем их есть, их надо приготовить. Мы пошли на улицу. Брат начал ругаться, почему сосиски мои, а не его, и вообще, почему я их несу. Это был вызов. Это был серьезный бой за сосиски. Я достал нож. Брат попытался достать нож. Он достал нож. Достижение. Мы начали драться. Я сделал первый удар в живот. Брат отрезал мне руку. Я дал ему с приклада по щам. Он мне дал с приклада по щам. Я разозлился и пырнул его кое-куда. Он разозлился и начал злостно вертеть бабочку. Он начал мне угрожать. Я принял угрозы и начал ему угрожать. Он дал мне по щам. Мы решили, что драться из сосисок будет как-то тупо. Поэтому мы решили разделить сосиски. Почему же мы такие долбанутые? Мы пришли на место разводки костра, но разводить его было негде. И плевать, что рядом стоит мангал. Мы решили достроить нашу недостроившуюся печку, которую мы строили очень давно. Мы достроили печку, и теперь осталось разжечь в ней костер. Ну а теперь самое время его поджигать. Возьму зажигалку и сказал я в тот момент: всем смотреть в мою ладонь. Сейчас появится огонь. Костер разгорелся. Брат разгорелся. Стоп, что? Надо его тушить. Ну а пока я тушу брата, у тебя есть время, чтобы поставить лайк и подписаться.